Всем привет! Сегодня я вам расскажу, как убрать скрип в двери автомобиля без денег, самостоятельно, своими руками. И это сможет сделать даже автоледи. Итак, значит, прежде всего я вам хочу рассказать одну историю, откуда я это узнал. У двери скрип создает ограничитель. Однажды у меня сломался этот ограничитель. Точнее, не сам ограничитель, а отвинтился один болтик его крепления. Он стал пошатываться, отвинтился второй болтик. В общем, его обломило. Я подъехал на сервис СТО, где мне его там, чтобы его этот болтик высверлить, сверлить другой, целая история. Снимается картинка двери у меня на Тойоте, делается демонтаж, вскрывается этот ограничитель, в общем, там целая история. Ограничитель был сам по себе, он работал в порядке, то есть он фиксировал дверь в двух положениях, но нужно было для его установки просверлить отверстие для вот этого крепежного болта. И на сервисе мне задают вопрос, скрипела ли дверь, либо нет. Говорю, да нет, нормально работало все. Они говорят, сейчас мы тебе обработаем антискрипом. И вот я вот таким вот образом купил на СТО, скажем так, купил способ, как можно избавиться от скрипа двери. Сейчас я с большим удовольствием поделюсь с вами. Ну вот так она скрипит. Так, значит, скрипит. Так, скрипит, значит, вот этот вот ограничитель. То есть у двери есть свои петли, а скрип дает вот этот ограничитель. Для чего он нужен? Он фиксирует двери в полуоткрытом состоянии, к примеру, чтобы когда дверь открыта, ее у вас либо не открыло в другую сторону порывом ветра, либо не захлопнуло. То есть вот два таких вот положения оно имеет. Так, как нам удалить этот скрип? Во-первых, хорошенько мы протираем, убираем пыль. Смотрите, такими смазками, как силикон, там ВД, смазывать нельзя, потому что оно будет очень сильно хорошо скользить и ветром легко закроет вам дверь в одну или в другую сторону, либо вырвет, либо закроет. А такими смазками, как солидол, которые жирные нефтяные, на них будет происходить быстрое налипание пыли и, соответственно, быстрый износ этого ограничителя. Так, хорошенечко мы протерли насухо тряпкой. И дальше берем наше средство. Вот оно. Вот оно, наше средство. Да-да, это самое обыкновенное мыло. Сейчас мы его консистенцию мыла надо сделать более вязким, для того, чтобы оно хорошо как смазывающая штука, хорошо пристала. Сейчас мы его разомнем. И хорошенечко втираем. Значит, смотрите, если будет автомойка, то с наружной стороны будет защищать резинка уплотнительная, не смоет. А с внутренней стороны, если вы смоете, там внутри будет еще оставаться частично это мыло. И оно будет все равно смазано. Так что вот такое вот недорогое средство, которое убирает скрип. И так попробуем. Видите, вот уже у вас есть эффект. Так, ну вот, пожалуйста. Все, никакого скрипа нет.
так, пользуйтесь. Ну вот и все. Пользуйтесь, будьте здоровы. Всем пока.